Короче, упало такое дерево. Вот. Но это еще давно было. Там еще упало. Вот. Так вот все упало. Такие вот корни тут. Такой здесь ужас. Там у нас луг. Это вообще дорожка была на луг, но теперь туда не пройти, к сожалению. Вот так вот большие такие вот деревья. Так, теперь давайте посмотрим с другого ракурса. Пролезаю. Опа! Ничего себе! Это, короче, из-за сильного ветра вот так вот деревья ломаются. Да-да, такое случается. В этой лесопосадке. Так. Ну, конечно, тут все сгнило. Такой здесь трэш. Это либо ясень, либо тополь. Ну вот, какие корни. Ветер подул, они не выдержали и грохнулись. Вон, даже вот это дерево придавили. То есть упали вот все на вот это вот длинненькое. Вот эти два больших, огромных дерева. Такие вот огромные деревья. Достаточно. Да. Так человека может убить. Вон то дерево вообще напополам. Если такое дерево упадет на человека, то человеку, конечно же, придет конец. Это мы все знаем. Потому что это дерево очень большое. Достаточно. Тут еще вот это как грохнулось. Это вот такая вот стала посадка, лес-посадка за зиму. Вот еще раз проходим через эти корни. Ужасные. А, это вот все это корень. Вот это вот. Ой, там жизнь кипит. Тут муравьи. Ой, гляньте, сколько мурашей. Такие большие лесные муравьишки ползают тут. Ну, короче, вывод. Не ходите по лесам, когда дует ветер. Потому что случится вот такая вот хрень. Возможно, она и может случиться. Потому что здесь обычно деревья падают, когда сильный ветер. Так что да, опасное, однако, местечко. Так стоит дерево, и она вот так вот хрясь и упала. Так что поаккуратней надо быть. Ну а я, пожалуй, пойду. Это дерево давно упало, но оно и не мешает. А то мешает пройти.
Там даже 2 больших дерева. Трэш будет, если вот эти 2 упадут. Вот это будет еще какой трэш. И причем эта вся лесопосадка находится короче, через дорогу. Вот сама деревня идет. Вот сама дорога, по которой машины есть, люди ходят. И вот вся эта лесопосадка. Вон там эта хрень случилась. Вот это все лесопосадка. Она у нас небольшая. Гляньте, какие цветочки тут цветут. Она у нас небольшая, но там ни грибов, ни ягод не растет. Обычная лесопосадка с дикими деревьями. Вот это дерево, если упадет, будет трэш, конечно. Такое вот деревце. Короче, тут клен растет. Всякие такие ненужные деревья. Короче, вот так вот эта лесопосадка растет. Ну, в принципе, все. Давайте пока-пока.